Читаю здесь новенького. Не пытайтесь понять, как живет поэт. Он не помнит имен, он идет на свет, забывает даты и адреса, слышит небо открытого голоса. Не расписан день, не готов маршрут. Он не может вокруг создавать уют. У него не в такт, вечно бьется пульс. Он не может найти ни ключей, ни бус, баррикады книг, снегопад листов. Он плетет узор из волшебных слов. Не пытайтесь понять правила игры. Вы живете, а он создает мир. Ну так как сегодня собрались музыканты, они же поэты, да? То, конечно, все стихи о поэтах посвящены вам. Все поэты — тревожные, грустные птицы. Те отстали от стаи, а эти попали в силки. Поднимаются ввысь, чтобы на небесах угнездиться. Покидают те гнезда, что людям обычно близки. И звучит над землей одинокая, долгая песня. Всяк поет о своем, попадая с душой в резонанс. Непрекаянно птичья, разверзнутая поднебесье, вечным зовом манила едва оперившихся нас. Кто убит на лету равнодушием чьим-то и злостью, кто-то к клетке привык и теряет желание петь. Я на этой земле, занесенная временем гостья. Не берет меня пуля, и крыльев не путают сеть. О том, как живу я, поэмы не сложишь. Сдираю с себя настоящую кожу. От слов равнодушных почти умираю, а дальше ползком все по краю, по краю. Остыли мостов за спиной головешки, уже все равно мне, орел или решка. Синица, журавль, каждый день перемены, о том, как живу я, не сложишь поэмы. Для тех, у кого все стабильно в порядке, улыбка моя остается загадкой. Не чувствуют слез, что приходят ночами, ни тяжести крыльев моих за плечами. Но путь мы очерчен, и сделаны ставки, и красную кровью на поле поправки. На рану мою не смотри, на живую. Поэмы не сложишь о том, как живу я. Разбиты копилки, от копьев обломки. Весь скарб нажитой, только книги в котомке. Вся ценность стихи, но они для потомков. Поэмы не сложишь о том, как... Никто не поверит, никто не поможет, особенно те, кто без кожи. Ну и напоследок, наверное, такое тоже напутственное, может быть, слегка стихотворение. Улыбайся всегда, даже если болит, даже если ноет душа от потери обид. Улыбайся всегда, всем преградам назло. Ты привык, что считают опять повезло. Пусть сейчас тяжело, улыбайся опять. Ведь для радости повод не нужно искать. Сохраняй в себе искренний солнечный свет, чтоб надо на каждый удар улыбнуться в ответ. Спасибо.